Мы знаем, что в настоящий момент проходят различные всякие куларные договоренности между партией регионов, Батьковщиной по поводу переформатирования местных органов власти. Люди как бы этим крайне недовольны. Они хотят понимать, что происходит, они хотят понимать, каким образом будут произведены новые назначения. И, естественно, они хотят, чтобы их интересы были учтены. Мы сейчас пытаемся объединить все как бы, здоровые силы и в дальнейшем. Мы будем пытаться влиять на процесс, вернее, мы на него уже влияем. Поскольку, если вы видели, что произошло в областном совете, из господина Удода мы вынудили написать заявление только исключительно силами людей. Людей надо услышать, В что время куланной политики реально прошло. Требование номер один, чтобы все новые назначенцы проходили как минимум согласование или обсуждения с широким кругом общественности. Требование номер два, чтобы в Днепропетровск прислали, назначили именно выходцев из Днепропетровска. Я считаю, что мэру нужно досидеть до конца своего срока. Нужен какой-то критерий и персонификация ответственности каждого. И когда вы спрашиваете о мэре, для начала нужно понять, принимал ли он участие в неправомерном применении силы против мирных демонстранты. С многими общался, вот с ребятами в Октябрьском дворце, со своими. Настроения такие, то есть до основания мы разрушим. Ну а дальше что? То есть э, пора, наверное, все-таки чуть успокаиваться. Почему? Потому что, ну как вам сказать, настолько события быстро развиваются. И если, например, там у меня были позавчера еще другие настроения, я писал о том, что ненависть, все остальное, ну, ненависть просто не доведет до хорошего. То есть наша главная сейчас задача это сохранить страну любыми силами. Сейчас, на самом деле, создана комиссия по расследованию неправомерного применения сил. Я являюсь ее координатором. То есть мы уже полностью организовались, организовали работу, у нас есть помещение, где мы принимаем показания до граждан, все это описываем. Мы хотим сделать очень подробный отчет, не просто, как знаете, собрали какие-то бумажки и передали в милицию. То есть это будет подробнейший отчет в нескольких томах с полной реконструкцией происходивших событий. И в действительности, то есть даже я, может, скажу это по секрету, но в этом уже нет секрета, и я прошу об этом обнародовать, в действительности уже нам передают записи из правоохранительных органов. Есть оперативная съемка, которая была со стороны милиции. Условно, там несколько сотен человек было отправлено за решетку решениями двух судей. И мои адвокаты защищали этих людей, и они в этом принимали непосредственно участие, видели, слышали, то есть реально все эти протоколы, они писались просто под копейку. Ну Просто под копейку. Три милиционера указали на такого-то, что он принимал участие за решетку. То есть это бы ни в, коем, ни в коем случае не произошло без молчаливого согласия, а вернее активного участия высших должностных лиц области. Начиная от господина Колесникова, губернатора, все его просто почему-то путают с Борисом Колесником, но они на самом деле просто одна Начиная от господина Колесникова и заканчивая знаю, начальником УВД области. Есть масса свидетельств, есть масса показаний. То есть, ну это даже знаете, как это... Ну, это просто тройки сталинские. То есть, когда это штампуется ночью, причем судья был пьяный. И есть действительно мой адвокат, который со мной работает, он принимал участие, он говорит, ну, реально судья был просто пьяный. Вот вам простое объяснение, кто был титушкой. Титушками была охранная фирма, принадлежащая работникам Они работали жестоко, они работали профессионально, они чувствовали свою безнаказанность. Более того, я вам скажу, сейчас в УБОПе, Днепропетровской области господин Фищенко, начальник УБО, взял конфискат, изъятый у бандитов, и раздал его титушке. Вот эти все пистолеты, из которых стреляли по людям, на самом деле раздавали работники милиции. Сейчас господин Фищенко ударился в бега. То, что происходило с мычкой между правоохранителями и бандитами, это уже не является ну, никаким секретом. Господина Вилкова вроде бы как даже видели в кабинете министров. Он в ближайшее время должен быть отставлен или уже отставлен. Но при этом он чувствует себя, говорят, так что но достаточно спокойно. После того, как он попал во власть, он был неплохим губернатором. И это действительно правда. После того, как он попал во власть, он показал, что он разумный менеджер, твердый, как бы, так сказать, очень работоспособный. Но после попадания в кабинет министров, он, знаете, моментально забронзовел того, что люди из его ближайшего окружения рассказывали мне, что чуть ли не была негласная установка между собой называть его победителем. Ну, вещи, связанные с отключением мозгов, мы можем увидеть в Межигорье. На второй день нас пригласил э, спикер кнес господин Мы Попытались рассказать о сути происходящих процессов в стране. Он говорит, вы не можете даже не рассказать. Я понимаю, какой режим стоит у власти в Украине. То есть... Э, не было, знаете, каких-то разговоров, а вот зачем, а вот, ну, может быть, как какой-то компромисс. То есть он занял абсолютно четкую позицию, за это мы благодарны. Более того, он сказал, смотрите, ну, мы парламент демократического государства, мы имеем право э, на свое мнение вне зависимости от позиции МИДа. Я буду очень взвешенен и аккуратен в оценках, хотя бизнесмен, достаточно крупный бизнесмен. Я объясню э, свою позицию следующим, критиковать легче всего. То есть на самом деле это правительство смертников. То есть на него повесят всех собак, на него, так сказать, к нему будут предъявлять претензии. Это правительство уйдет после выборов. Но я, вне зависимости от того, кого бы назначили, считаю, что правительство должно быть, казна пустая, состояние экономики просто аховое. Поэтому я воздержусь от критики. Я считаю, что первым делом нужно полностью снять пресс на малый и средний бизнес. То есть Самоорганизация на Майдане, она нам всем показала, до какой степени люди готовы делать что-то самостоятельно, не из-под палки, причем делать эффективно.